Сегодня первый день отдыха участников экспедиции по следам академика Петра Чихачева. Велосипедисты проделали довольно большой путь – за 2 недели 1000 километров. И все ради того, чтобы зрители нашей программы еще больше узнали о человеке, который придумал название Кузбасс, рассказывает Алексей Стоянов. Как в 19-м здесь ходили обозы, до сих пор загадка. В 21 веке природа словно закрывается от непрошенных гостей. Как раскрытую книгу, ее по-прежнему читают только представители романтичной когда-то профессии. Чихачев отметил золото в Тисульской тайге. Сегодня геологи уточняют границы. Участки, которые хорошо исследованы, предшественники имеют запасы. Естественно, мы все это обобщаем в своих отчетах, материалах и выдаем рекомендации. Вместо вырубленных человеком деревьев поднимается кустарник. Серьезная преграда для людей. Природа раскрывается только однажды, как это сделала для академика Чихачева. Если пришли варвары, второй раз уже защищается. Другие скорости, другое количество информации. К сожалению, этим пользуются не только честные люди. Сейчас вертолетчики, которые нам помогают, решили изменить маршрут, пройти через Прокопьевский район, где по оперативной информации есть черные копатели. В угольном бассейне, границы которого отметил Чихачев, уголь копают даже в огородах. По слухам, в Майском мужчина более 40 лет у себя во дворе добывал топливо, пока не попал под завал. Природа не терпит сугубо потребительского отношения. Академик Чихачев путешествовал на лошадях, половина кругосветки тоже прошла на экологичном транспорте. Может, поэтому дорога Чихачева и раскрыла свои тайны журналистам. Алексей Стоянов, Вести Кузбасс. На этом пока все. Больше новостей в нашем следующем выпуске в 2 часа 20 минут. Спасибо за внимание и удачи.